Всем привет! Сегодня у нас 12 число, День России, суббота, солнечно. Сегодня решили съездить на водопад под каким там, Ленево, по-моему, Да. поселок. Вот, на обратном пути уже заедем в Искитим и заедем на святой источник. Вот. Там поснимаем, пофотографируемся. Посмотрим, что у нас получится из этого. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boy. А вот она, дамба. Новосибирское водохранилище, гидроэлектростанция.
Это вот Искитимский какой-то район или квартал, я не знаю. Ну, в общем, это город Искитим. Арена Зоо какая-то. Или 300. Ой. Где-то у нас здесь сейчас поворот будет. Заедем в ленту за перекусом. Время уже обед хочется. Смотрим. Ёлы-палы-то. Хрен его знает, куда мы приехали. В баке у нас получается что, 25, 37 литров. Ехать нам еще 27 километров. Смотрите, какая экология. Вот это все горит. Какой-то угольный что-то угольное прям. Кошмар какой. И люди здесь работают. И люди здесь живут. Весовая станция. Взвешивается машина полная и взвешивается машина пустая. Разница это и есть, что она привезла. Кошмар какой. Так. И это мы сейчас покажу, что мы проехали. Как там? Евсинина? Евсина. Проехали мы. Вот где-то недалеко от него.
Едем в Белово теперь. Google Map провел нас к водопаду и не довел, наверное, метров 100 по технической дороге угольного карьера антрацитчиков. Вот где мы там ехали по одной дороге с ними. Вот. Нашли другую дорогу через Белово. Ну, по другому навигатору, на котором той дороги вообще не было. И вот сейчас вот едем по новой. Получается, мы круг сделали 17 километров. Дополнительно. Бака чуть больше половины. Ну, деревня есть деревня. Смотрите, вообще ничего нет. 4 дома, и вон еще продам. Кто его здесь купит? И самое главное, за какие деньги? Зачем? Ужас. Советский Союз кончился. И остановилось время в таких местах вообще. Грустно.
вот наша цель и достигнута. Да, ехали мы, конечно, долго и с приключениями. Народ фоткается, моется. Иди туда, сказала. Ну что это такое? Пошли со мной. Пахнет тиной и болотиной. Вот что я вам могу хоть сказать. Ради красивых фоточек человек пошел. Да, он сейчас как упадет, мягко говоря, и будет очень интересно. Поселок Ленёво, не знаю, но вот это вот угольная компания-то едет с обратной стороны. Это что-то с чем-то, дороги нету вообще. Тут вот, видать, к проходной вот эта вот аллейка идет. Сейчас мы будем, а мы сделаем разворот. Навигаторы гребаные, блядь, идут куда угодно, только не туда, куда надо. Он повел опять вокруг предприятия. Храм в честь новомучеников церкви русской. Вот тут вот там внизу находится святой источник. Я там снимать не буду. Вот народ приезжает, уезжает, набирают воду. Кто маленькую бутылочку, мы вот в полторашку набрали воды просто, а кто-то прям 19-литровыми бутылями, 20-литровыми бутылями, причем не просто по одной, а прям штук по 5, по 6. Вот. Место интересное, красивое, я фотографии вставлю. Просто намолено.
поездка. В целом понравилось все, хорошо. Разрядились немного. Вот. Сама дорога нравится. Когда в машине едешь без конца и края. Водопад этот искусственный, пахнет болотиной. Вот, если можно так сказать. Ну, народ там собирается, отдыхает, кто-то даже с палатками. Вот. Не ожидал я увидеть БелАЗа. Вообще прям сюрприз был. Очень здоровая машина. Когда ты видишь там на фотографиях, где там этот топливозаправщик, это обыкновенная канистра с бензином по сравнению с ним. А здесь ты сам в машине, и вдруг такая махина. Совсем другие ощущения и впечатления. Вот. Карьер очень здоровый. Его не, как сказать, его не ощутить. Размеры, просто смотря на него. Надо вот приблизиться и, как сказать, и постараться туда спуститься, чтобы понять, насколько глубоко уходит эта дыра в землю. И это я посмотрел там по картам, это не самая большая дырка в земле здесь. Вот. Там севернее есть гораздо больше. Я не представляю, как люди там работают. Дышат этой угольной пылью. На автомобилях-то фильтра стоят. Наверное, раза два в смену меняются. А легкий-то у человека не поменяешь. В Искитим заезжали в парк. В местный. Вот только для детей он и это. И интересно там будет. На игровой площадке. И лавочки для бабушек. Как в мультике-то. Простоквашино. Это бабушкам хорошо. Одни пеньки. Посидеть можно. Вот примерно так же и там. Одни лавочки, больше ничего. Дорогу, конечно, за день вымотала немного. Но зато спалось я. Спал как младенец. Сейчас допилю это видео. И сразу там постараюсь отснять еще 2. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии. Может быть, что-то предложите интересное, куда можно съездить еще на расстоянии, ну, примерно, пускай будет 100 километров от города. Вот. Это интересно. Всем пока.